Итак, настало время объяснить, что же производит фирма Храпов и сыновья. Фирма не только экспериментирует, но фирма еще и гарантирует. Валерий Евгеньевич, вы что, действительно гарантируете? И можете лечить и рак, и СПИД? Или это просто такое модное название? Да нет, это более чем серьезно. Уже есть люди, вылеченные от рака, со СПИДом, правда, немножко сложнее. Вот. От ишемии сердца это буквально по телефону и очень легко. Вот с гриппом несколько сложнее. Вот. Ну, гарантия простая, просто в основе того, чем я занимаюсь, лежит открытие. Открытие очень серьезное. Система гравитационных электромагнитных полюсов, такого универсального свойства Вселенной. Открытие это сделал совершенно случайно, 2,5 года назад. Занимаясь биографией Александра Леонидовича Чижевского, был такой выдающийся русский ученый, который связывал заболевания с солнечной активностью. Но при этом забыл объяснить ряд таких пустяков, как то, например, почему все болезни дрейфуют. То наступают, то отступают. Как чума когда-то Да, дрейфовала, чума, да, вот чума дрейфовала, допустим. Вот она была в 1666 году в Англии, затем в 1684 году в Испании, а потом ее не было 200 лет с лишним. Дальше она была во Франции, в Марселе, потом, значит, на Сицилии в 1743 году, а потом не было. Приплывали чумные корабли сюда, так сказать, и хоть бы моряки выздоравливали, никого не заражали. И так далее. Значит, открытие это заключалось в следующем. Я нанес на глобус вот, чумные города, где бывала чума. А затем долго пытался с помощью линейки определить, как же она дрейфует. А потом выяснил, что надо глобус приложить цирку. До пораженных чумой Александрия и Каир. Вот теперь мы проведем еще дальше дугу и попадем в Стамбул. Здесь вот Трабзон существует, вот Стамбул. И как видите, все они оказываются равноудаленными вот от этих точек. А вот по этим дугам, вот по этим, и идут заболевания. Значит, я могу просто показать, вот СПИД в СССР, он аналогичен тому, что с чумой. В 91 году, даже нет, в 90-м еще, когда я сделал только открытие, я приехал в Элисту. И предложил опубликовать вот эту схему. Ее тогда, правда, не решились опубликовать. Значит, ну вот видите, вот здесь вот дуга, река Северский Донец и Дон образует, да? И здесь город Шахты, где добывается уголь. И вот я взял раствор циркуля до Элисты, а потом провел вот эту вот окружность. У меня 3 города, которые я знал. Волгоград и Урюпинск еще, что там и там СПИД. То есть вы его предсказали? Нет, а редактор смотрит и говорит, ой, и Ставрополь, и Ставрополь. А я его спрашиваю, говорю, что в Ставрополе тоже СПИД? Говорит, да, было, несколько случаев. Какова природа этих электромагнитных полюсов? А может быть, они еще какие-то сложные? Да, и гравитационные, еще какие-то. Природа их до конца, конечно, не понята, ни мной, так сказать, никем. Вот. Но надо понять одну простую. Это универсальное свойство материи. Если мы берем 2 частицы элементарные, считается, что 2 электрона, допустим, они равны. Но есть 2 одинаковых листа на дереве? Нету. И нет 2 одинаковых людей. Ничего в природе одинакового нету. Раз возникает система из 2 элементов неравновесных, то одни начинают вращаться, один вокруг другого. К ним присоединяется 3-й, 4-й и так далее. Они присоединяются. Чем больше, тем быстрее они присоединяются. И вот вокруг этих точек и происходит движение всего. Электромагнитных волн, гравитационных волн и так далее. И поэтому не случайно формируется побережье там Африки или Аравийского полуострова. Здание современной физики держится на так называемом эффекте Доплера, на эффекте красного смещения, значит, по которой показывает, что спектры звезд смещены в сторону красного цвета. Из этого делается вывод, что звезды от нас удаляются, когда-то они были ближе, значит, до этого Вселенная находилась в одном мельчайшем атоме, произошел взрыв. Так вот, на самом деле, вот пускай физики меня проверят, я не знаю, но если внимательно австралийские или аргентинские физики посмотрят, то они, скорее всего, обнаружат не красное смещение в звездах, а синее смещение. Я смею так полагать. Это вы дарите свою гипотезу австралийским ученым? Да, австралийским ученым я даю свою гипотезу. В Рождество. На святочной неделе. Да, пускай проверят. А заодно подумают тогда, на каких камнях, на тех ли камнях должна стоять современная физика. Для одного бельгийского журнала мы делали, значит, иллюстрацию. Вот видите, города, в которых рождались выдающиеся физики и химики, значит,
Бельгии и Нидерландов. В Нидерландах, кстати, родилось в 2 раза больше, чем в Бельгии. Между этим. Вот. А за какой период? Что? За какой период? Я брал, ну, там все, которые упоминают в словаре, то есть начиная с 17 века. Ну, все, кто фигурирует. Как видите, вот они, месторождение их тоже идет по концентрическим окружностям. То есть точках пересечения вот этих вот линий этих разломов, этих плюсов. И более того, просто можно уже теперь программировать рождение вот долгоживущих, талантливых, одаренных людей. Я сейчас хочу заниматься не заболеваниями, мне это уже скучно и неинтересно. Я хочу просто заселить планету здоровыми, талантливыми, одаренными людьми, поскольку мне надоело жить с дураками, которые не понимают, что болезнь – это есть наказание за глупость, за невнимание к природе, к самому себе. Вот когда мы научимся на мир смотреть немножко другими глазами, когда поймем, где надо строить роддом, а где не надо его строить, тогда это пойдет само собой, очень просто. Надеемся, наши телезрители обратили внимание. Белая ворона периодически возвращается к судьбам и деятельности своих героев. Вот и сегодня состоялась такая встреча, год спустя. Валерий Евгеньевич Храпов расскажет вам, что изменилось у него за это время, над чем он сейчас работает. Год спустя. Что же изменилось за это время? Что изменилось в вашей теории, что изменилось в вашей жизни? Ну, благодаря вашей передаче я получил свыше 1000 писем и стал очень популярен, особенно в селе Бугачано и поселке Ангарский Красноярского края, поскольку там вот за 6 с лишним тысяч километров я вылечил очень-очень многих людей. Но в остальном все было достаточно сложно и трагично. Я успел переболеть раком и многое другое. Это серьезно? Да, более чем. Вот. Но, тем не менее, к маю я уже вылечился. Ну, просто потому, что в чистом теле чистый дух, а чистый дух позволяет быть связанным со всей Вселенной и читать одну единственную книгу, книгу жизни. Ну, вот, вышел целый ряд публикаций, там где-то полдюжины, наверное, в «Аргументах и фактах», в «Труде». Вот в газете, замечательная газета, значит, «Мир новостей», который будет проводить презентацию вот этого художника, и где я, по всей видимости, буду вести колонку, так сказать, рассказывая и о том, давая какие-то практические советы людям, и, в общем-то, разоблачая многие предубеждения и предрассудки, которые существуют. Вот. Ну, были ли такие статьи, где вас ругали? Да, значит, наконец-то появились. Значит, после 40 публикаций в центральной прессе, там, значит, выступлений, да, потом выступление, значит, третья передача Ивана Кононова «Третий глаз», значит, где я 50 минут эфира имел и так далее. Наконец-то появились, значит, 2 ругательные статьи. Ну, правда, автор как-то не соизволили даже познакомиться вот с моей книжкой, допустим, и так далее. Значит, ну, книжку, кстати, я уже экспонировал на 8-й международной книжной ярмарке в Москве. Теперь даже получил приглашение на Лейпцигскую ярмарку принять участие в конкурсе. Вот. Далее нашли, значит, издатель, который собирается ее издавать. Вот не 2,5 тысячами экземплярами, а гораздо большим тиражом. Да, покупают ее у меня сейчас. Валерий Евгеньевич, и вы по-прежнему готовы лечить наших телезрителей, которые к нам обратятся за помощью? Нет, значит, всех телезрителей я, естественно, не могу вылечить. Это, любая система обладает определенной пропускной способностью. Я уже говорил и неоднократно говорил, что нам нужно пересматривать основы нашего здравоохранения. Вот. И то, что я предлагал и предлагаю, это создать, значит, компьютерный центр, где бы собиралась информация вот об этих полярных заболеваниях, ну, там, скажем, рак и туберкулез, значит, и, соответственно, перемещать больных. Но на самом деле даже ведь и перемещать теперь, как выясняется, не нужно. Достаточно поменять энергетику того или иного места. Люди просто должны учиться и должны думать об очистке своего тела. То есть чистое тело, оно не болеет. И когда говорят, что в здоровом теле здоровый дух, это правильно. То еще точнее сказать, в чистом теле. Чистый дух, чистые мысли и, в общем-то, успех. Вот. Потому что человек оказывается связанным со всей Вселенной. И он читает информацию на любом расстоянии. Он читает книгу «Жизнь».